долго застряли. Девочки, вот скажите, пожалуйста, подождите, я всегда беру не себе. Если есть чувство пенсионеров, я вот не знаю. Я хочу достать. Ну, похоже, нет. Это хлебки. Какая-то близко. Близко, но как бы сейчас не этот кит не помешал бы ему. Видишь, он не взялся. Сейчас желтый мешает. Нет, не падай. А не упал. Только очки упали. У меня глаза. Давай сначала попробуем вот этого красного еще. Хорошо. Да. Доставай. Ты куда? Этого я не знаю, как взять. Давай вот этого желтого, что ли, может, еще попробуем. Тоже рядышком. Что-то более уже, что достанется. Тяжеленький. Одна осталась только? Да. О, придется еще. Кто это? Да. Мам. Да ты глянь. О, ура. Слали. Как теперь Пикачу достать, я не знаю. Здесь кит мешается, я не знаю, Дань. Давай попробуем, вот, может быть, этого. Грязный. О, вообще упал. Ну смотри, нет, достался чуть-чуть. Да. У нас еще один будет. Что-то он падает. Тигренок. Блин, и Пикачу-то охота. Сейчас еще до магнита сходим, там тоже должны были, значит, игрушки привезти. Куда мы две игрушки сразу? Ой, зацепился. На, попыток. Давай до магнита сначала сходим. Давай. Если что, еще вернемся. Смотри. Поставь, я с этой сфоткаю.